Я сам все своей начал. жил с семьей до войны и не сомневался, что угодно в городе Сиданецке. Женился двое детей, потом произошел конфликт. Боевики захватили город Северодонецк. Мне же сначала пришлось с женой в Крым, потом самому уехал. Год прожили в Крыму. Начали со а жена очень требовала вернуться в город Сиданецк. На этой почве у нас возникали много конфликтов. Потом она плюнула, бросили, вернулась. Я не знал, что делать тоже. В Крыму работы, в принципе, уже не было людям с украинским паспортом. Поэтому мне пришлось ехать туда, где я, ближе. В первую очередь мне пришло на мысль в город -Донецк. Город Донецк. Приехал туда, пока были деньги, жил в гостинице, ездил там, покупал продукты все было нормально. Но потом деньги стали заканчиваться. Надо было что-то думать. Пробовал искать работу. лично работу не нашел. Больше 5000 рублей. Не предлагали люди. Ну, а 5000 рублей это да? даже жилье. В принципе, снять трудно. Тут один знакомый мне предложил, говорит, можно пойти на воинскую службу. Я, конечно, противостоял этому ничем, потому что сказал, что есть такие варианты, которые не включают в себя неделю боевых действий. Как Кладко сказал, что работа как охрана. Посоветовал обратиться в военкомат, в принципе, что в ближайшее время я и сделал. Коллега дошел за Миссию, все остальное. Три недели мы проходили как бы испытательный срок, то есть выполняя разные хозяйственные работы. И потом мы все-таки вернули батальон и распределили по подразделениям. Как и раньше, в не боролся, я оказался в подразделении, которое несет именно комендантскую функцию. С смыслом и вообще с понятием мира, жизни, справедливости, чего-то остального. Помню, что совершил глубочайшую глупость. Где-то через три месяца службы я написал заявление. На что было оговорено, что пока не найдете замену, вы ниоткуда не уберетесь. В это время я стал опять общаться на его связь с супругой, с детьми, все-таки скучал, люблю. Она мне рассказала о том, что в данный момент существует программа, в службу безопасности Украины. Я решил рискнуть. В этот момент, в принципе, когда рассматриваю мое заявление, у нас происходили многочисленные конфликты с руководством батальона и был уже кратчайший конфликт, который привел к тому, что было решено исключительно и отрасли в сторону Фарматовска. Там я становился знакомого, включил телевизор и действительно увидел рекламу на канале Интер о том, что действительно существует такая программа. И если ты не совершал никаких преступлений против украинского народа, не участвовал в своих действиях, то это все решимо поправить. Взял билеты в Донецка и вернулся домой. Теперь мы живем семье. с семьей, я со своими детьми, со своей супругой. Сейчас решил остановиться в университете, продолжить, продолжить и наконец-то закончить обучение, получить высшее образование и уже дальше раздаваться в жизни. Все, спасибо. Я житель города Славянска. В 2014 году я поверил в идеи Новороссии и начал стоять на блокпосте. В но потом разочаровался в этом. После захода в ВСУ, в город Славянск, я начал скрываться. Узнал о программе СБУ. Тебя ждут дома. Так как я не совершал тяжких преступлений, решил вернуться. Пришел в милицию и написал заявление о добровольной сдаче. Ребята, еще кто на той стороне, возвращайтесь домой. Это не ваша война.